Как звали няню Александра Сергеевича Пушкина? Легко. Толстой. Нет. Онегин. Нет. Крокодил Гена. Ее звали Арина Родионовна. Кого? Няню Пушкина. Куда ее звали? Просто звали. Куда? На базар. О, я тоже сейчас на базаре. Покупаю мед для своей мухи. А ты что делаешь? Я с рулетом на балконе. Зачем? Что зачем? Зачем ты срешь летом на балконе? Я не с рулетом на балконе. Ты же сам сказал. Я с рулетом на балконе. Ты зачем? Что зачем? Зачем ты срешь летом на балконе? Да не сру я никуда. Я с рулетом на балконе. Хватит срать летом на балконе. Да не сру я на балконе, а с рулетом. Рулет. Рулет. Знаешь, что это такое? Конечно знаю. Да ладно. Ничего в этом такого нет. Я тоже иногда с рулетом на балконе.